Hi guys, welcome back to June's Vlog Reacts. So first video reaction, let's go to our favorite country, which is Russia. Privet and spasiba to our Russian friends. How are you all guys? If you're doing well and amazing. And the title of this video is The West is Shocked by the Russians. And credit to the owner also with the video with edition. I'll put in the description box below so that you can connect also with the owner of the video's edition. And if you're new to my channel, just click the subscribe button. Click the notification bell so that you'll be updated on future uploads. And if you have some comments and suggestion related to this video or any Russian videos or whatever it is video that you can suggest, drop it in the comment section. I'd love to read and respond to you all and make your video request. This is so interesting from the title itself that the West is shocked by the Russians. Oh my God. Allow me to read some information with this video. For many years, there is an opinion that Russian tourists behave abroad as the last. Will you understand? Then they take out everything from the hotels that is bad and good. That fight with tourists from other countries and most often in drunken state, the noisy behave, not caring an opinion surrounding precisely such an association emerged under phrase Russo Turisto. But it is really so. Maybe it's just black PR propaganda against the Russian. In fact, yeah, I think I believe also it's a black propaganda that they are like making backlash or making some bad thing about the Russian when they are going to another country and enjoying their vacation, there this and that. But in this video, I think it will show how Russians behave in a vacation places. Themselves from the best side demonstrate compassion for fortitude, fearlessness, and come to the rescue with other. Oh, for some reason can do to do it. Oh my God, I'm so excited with this one. Let's get to it. Yes, enjoy. And I really want you to turn on the CC down there for your Russian and English subtitle. Wow. I'm so excited with this. Долгие годы бытует мнение, что русские туристы ведут себя за границей как последние, ну вы поняли. То они выносят из отелей все, что плохо и хорошо лежит, то дерутся с туристами из других стран и чаще всего в пьяном виде. Wow. То шумно себя ведут, наплевав на мнение окружающих. Именно такие ассоциации всплывают при словосочетании «руссо-туриста». Но так ли есть на самом деле? Может быть, это просто черный пиар? Пропаганда против России? На самом деле, довольно часто туристы из России проявляют себя с самой лучшей стороны, демонстрируют сочувствие, стойкость характера, бесстрашие и приходят на выручку тогда, когда другие по каким-то причинам не могут этого сделать. Китай. 23 марта 2019 года на пляже в бухте Дадунхай в китайском городе Санья один из купающихся мужчин начал тонуть. Русский турист Юрий Пасканный не смог остаться в стороне и поплыл на помощь. Совместными усилиями пострадавшего доставили на берег. Выяснилось, что никто из окружающих не знает, что делать дальше и как помочь человеку. Позже Юрий рассказывал. Положил его на живот. Они его хотели на спину и кислороду ему дать. Я говорю, ну, как я им мог сказать, то есть они, там, видать, это никто не делал никогда. А как ему кислороду дать, если полные легкие воды? Положил на живот, чтобы вода сошла, и головой вниз, ну, по уклону к морю. Ну, и на спину потихонечку начал давить, чтобы вода через рот выходила из легких. Вода выходит, выходит со рта. Ну, wow. И немножко нажимал. Ну, that's amazing. Работало. That's a good hit. Потрогал снизу, Fantastic. Сердце бьется так быстро-быстро. Wow. Даже очень быстро. Ну и потом уже вижу, начал самостоятельно вдыхать. Коротко, ну так глубоко. Ну, когда уже задышал, уже там народу было много, и полиция пришла, и я ж не знаю, кто там доктор, кто не доктор. Я по сторонам так делаю-делаю, посмотрю. Вроде никто не подходит там в белых халатах, чтобы это. Ну и How немножко опять продолжу. Bravo. И когда уже задышал, то мне видно, что результат правильный. Ну, встал да ушел. Жена Юрия добавила важные детали. Китайцы, они первую помощь не оказывают. Oh. Оказывается, это у них не принято. Wow, а он начал оказывать первую помощь. Так что
20 человека. Мы же проходим первую помощь, вот в техникуме учимся, в университетах, все равно проходим в школе. А у китайцев этого нету. Поэтому после нашего вот этого героического поступка, то они тоже сказали, что будут в школу и оказание первой помощи. Да, ведут, да, вот в обязательную школьную программу, там, в училище. В благодарность за спасение человека русскому туристу присвоили звание «Лучший турист города» и буквально задарили. Вау! Непал. Еще один случай спасения иностранцев русскими за границей произошел в марте этого года. Руководимая Сергеем Сотниковым группа путешественников клуба «Единая география» начала поход вокруг горы Аннапурны в Непале. Шестеро человек двигались на перевал Торонгла высотой около 5416 метров. Не так давно он был закрыт для туристов из-за мощного снегопада. На пути россияне встретили китайских туристов, которые сбились с маршрута, а также группу из Новой Зеландии. Выяснилось, что китайцы заблудились в снегу и не смогли найти дорогу через перевал. Русская группа помогла всем вместе успешно спуститься в долину Нижнего Мустанга. «Через несколько часов мы уже были на безопасной высоте», — позже рассказывал русский путешественник, руководитель группы. К вечеру стало известно, что троих вернувшихся китайцев эвакуировали на вертолете с серьезными обморожениями. Руководитель группы Сергей Сотников признался, если бы не россияне, история китайских туристов закончилась бы трагедией. Норвегия. Летом 2012 года на территории Норвегии две местные женщины 50 и 60 лет отправились на рыбалку в Альтафьорд на моторном судне. По неизвестной причине судно начало тонуть, и женщины приняли решение прыгать в воду, которая даже летом слишком холодная для купания. Они начали плыть к берегу, что было чревато переохлаждением тела. По счастливому стечению обстоятельств поблизости рыбачили российские туристы. Они подняли на борт норвежских дам и доставили их на берег в целости и сохранности. Спасателями оказались несколько мужчин и одна девушка, которые прибыли в Норвегию из российского Выборга. В своем поступке ребята не увидели ничего особенного, только признались, что дамы попались тяжелые. Альберт Вёкве, владелец лагеря, где жили русские туристы, позже отметил: «Это счастливое совпадение, что русские увидели тонущих женщин. Они находились в воде примерно полчаса и очень замерзли». Благодаря этим историям спасения многие иностранцы узнали русских туристов как сочувствующих и всегда готовых прийти на помощь. Но у наших соотечественников есть как минимум еще два важных качества, которые особенно сильно ценятся в наше время в среде толерантной и изнеженной Европы. Два характерных качества, о которых идет речь, это бесстрашие и обостренное чувство справедливости. Франция. Забавная история произошла во Франции 8 лет назад. Конечно, 100% документального подтверждения она не имеет, так как гуляет по интернету почти как анекдот, но каждый из вас сам может оценить, насколько это могло произойти в действительности. Французский супермаркет. Небольшая, но внушительная очередь, человек 10-12. Ждут пресловутых багетов. Их вывозят по несколько штук прямо из печки, и сейчас производственная пауза. В составе очереди явно выделялись четыре фигуры. Двое русских, руссо-туристу как тип узнаваем повсюду. И двое сынов пустыни в характерных одеяниях. Ночнушки до пят, полотенца на голове и бородища лопатами. Стоят арабы отдельно от очереди. А вот и багеты, ровно 12 штук, каждый упакован в узкий бумажный чехол. Наполовину очереди должно, по идее, хватить. Но не тут-то было, сыны пустыни с царственной непосредственностью перегружают все 12 багетов к себе в тележку и, нежно улыбаясь друг другу, величаво отчаливают в сторону касс. Как известно, русскому характеру любая несправедливость немедленно встает поперек горла. «Ну ничего себе, это что за фигня?» — довольно громко изумляется первый русский. Конечно, там были немного другие слова. «Охренели вообще!» — соглашается второй. Оба русских устремляются на перерез сладенькой парочки. Сыны пустынь притормаживают и недоуменно смотрят на русских. Молча и сурово насупив брови, русские достают из вражеской тележки 10 багетов, 2 оставляют ради справедливости, и возвращаются к очереди. Вывалив багеты обратно в лоток, русские берут себе одну штуку и направляются к кассам. Ну а французы начинают аплодировать и издавать радостные возгласы. Германия. Следующая история намного серьезнее и трагичнее.
Она произошла в среде бывших граждан Советской России, которые переехали на постоянное место жительства в Германию. Да, это не туристы, но они по-прежнему являются обладателями классического русского менталитета. Одна из бывших россиянок по имени Дарья, которая теперь живет в Берлине, рассказывает. Ситуация критичная. Беженцы ведут себя отвратительно. Распространилось воровство на заправках и в магазинах. Вечерами стало страшно выходить на улицу. Немцы просто в ужасе от происходящего. Криминальная статистика, по словам русских жителей Германии, растет не по дням, а по часам. В январе 2016 года в сети появилась информация о том, что в немецком городе Брухзаль русские переселенцы численностью до 400 человек устроили погром. Нападавшие в основном имели паспорта Евросоюза. По данным полиции, к общежитию, где жили мигранты, подъехало порядка 120 автомобилей с 3-4 мужчинами в каждом. Южане, а именно арабы и марокканцы, пытались оказать сопротивление и стрелять, но их избили бейсбольными битами и найденными в здании табуретками. Так называемые русаки прошлись по всем этажам, сметая восточных мужчин на своем пути. Судя по всему, причиной погрома послужило изнасилование переселенцами 13-летней русской девочки Лизы. Ранее СМИ сообщали, что в Берлине группа беженцев в течение 30 часов издевалась над 13-летней школьницей. Ребенка похитили 11 января в районе железнодорожной станции, когда она возвращалась домой с учебы. Конфликт такого масштаба между местными жителями и мигрантами произошел в Германии впервые с момента начала массовой миграции беженцев в страну. Обычно коренное население Германии старается не ввязываться в конфликт и не замечать хамского поведения мигрантов. Кроме всего прочего, полиция постоянно пытается замять такие дела. И в то время как в Голландии мужики натянули мини-юбки, таким грозным способом протестуя против бесчинств иностранцев, русские мигранты стали первыми, кто по-мужски с оружием в руках встал на защиту своих семей в виде бездействия полиции и властей. Преподавательница одного из вузов в немецком Мюнстере, 31-летняя Гертруда Гёрт, рассказывает. «Отдельная история – это так называемые русские немцы, те, кто имеет немецкие корни и перебрался из Казахстана, Украины или России. Они, как правило, создают свои компании и держатся вместе, а также не очень охотно учат немецкий язык. Кроме того, зачастую выходцы из российской или украинской глубинки при косом взгляде, а тем более попытки напасть на них без особых сомнений, бьют в морду, как было у них принято на родине. По словам преподавательницы, многие дети коренных немцев побаиваются мальчишек из России, но при этом охотно пользуются их защитой в школьных разборках с детьми мигрантов. Преподавательница из Мюнстера добавляет, «Подозреваю, что за школьные годы этот стереотип о русских укрепляется. Люди вырастают и передают эти знания своим детям и будут воспитывать их в духе «Сынок, если у тебя в классе будет русский мальчик, то лучше подружись с ним». Иными словами, грубые, неотесанные русские защищают изнеженных, избалованных европейцев от незваных гостей с Востока. Кажется, 40-е годы прошлого века повторяются, но в такой вот легкой версии. И это происходит в то время, когда вся западная пропагандистская машина работает против образа России и русских. Что думаете по этому поводу? Приглашаем к обсуждению в комментариях под этим видео. Делитесь роликом с друзьями в соцсетях. Пусть больше людей знают о том, как ведут себя за границей наши соотечественники. Обязательно подписывайтесь на канал и наши новые выпуски. Если колокольчик рядом с кнопкой «Вы подписаны» не активен, нажмите его, и мы обязательно пришлем вам еще много интересного. Bravo. До новых встреч! This is one of the best video that telling about the Russian, how like helpful they are to other country being as a tourist. When your country is good, when you are in a, like in a top of it, there are people will pull you down that are taking like bad words or something, some like a black propaganda as what they are saying, that it makes like a bad of you. But seeing this amazing and beautiful video of how the Russian help to those people when they are in the other country, and this is such a beautiful way of showing to the world that the Russian are good and they are really helpful also to others, and they are willing to sacrifice their lives also just to help with others. Fantastic and amazing, and thank you so much for this amazing video to Sedition. Wow, beautiful video to show to the world that how amazing Russian also, and they are truly is. Oh my god, I enjoyed it so much. This is the video that I really want to show to our friends, especially to our Russian, that believe in yourself, that Russian are great and good and amazing also.
Thank you so much. I hope guys you enjoyed watching with this one. And if you do, and if you really want to see the full video and connect with the owner of the video, I'll put in the description box below. If you like this video, guys, same as I did, just give a massive thumbs up. Like and share, subscribe also with my channel. This is Junris Plagadag React saying stample to pass it. Guys, if you want to connect my social media account, is in here. If you want to connect my second channel, it's in the description box below. Thank you so much, Prevet, and spasiba to our Russian friends. Have a good day, everyone. Bye-bye. Mabuhay po tayong lahat. God bless po, and see you in my next video reaction.